Вот он, камень преткновения. Ну, ближе подойдем к нему. Валунишка. Эх, какой красавец. Большой. Ничего на нем не написано. Раздорожье. Камушек. Собачки тут гуляют. Тут работают люди. Дороги ремонтируют. Проход запрещен. А мы все равно пройдем. Нам что? Что нам строить, дом построить? Hello. I have to go. Yeah, you can come around here. Okay. Oh, very deep. Мощная машина строит.
Канализацию они тут делают, что ли. Там тоже ремонт. Кругом ремонт. Кругом ремонт. Та-да. Вот а здесь можно уже гулять. Нормально.